очень важно еще всегда э, помнить об, об одном очень важном факторе это нам конечно прискорбно это ну, как людям занятым светотехникой это осознавать но чем меньше мы будем ос, э, ощущать свет тем будут выше продаж то есть свет как фон он вообще не должен восприниматься он должен попадать в общий контекст и даже световые приборы, которые, безусловно, являются частью интерьерных решений, но они не являются важным моментом. Мы очень часто сталкиваемся с ситуацией, когда на световые приборы, ну, к нам приходят запросы о том, что нужно круглых прожекторов в каком-то определенном количестве. Потому что так требует интерьерное решение. Ну, у нас всегда есть один простой ответ. А зачем вам круглое? Ну, потому что так будет красиво. Потому что так видит дизайнер. Потому что так еще кто-то видит. Ну, у нас всегда на это припасен один очень простой ответ. Вам нужно опустить уровень света, сделать его так, чтобы покупатель вообще никогда не увидел светового прибора. Чтобы он, да, иногда это нужно для того, чтобы пространство не выглядело скучно, для того, чтобы оно выглядело структурированно. Но в то же самое время это не точка притяжения. Чем меньше покупатель будет обращать внимание на форму светильника, на коробочку, на материал, на цвет, тем лучше. Поэтому самое худшее, да, что может сделать ритейлер, это начать задумываться о том, что нужно 200 каких-то коробочек. Нет. Нужна световая сцена, которая должна гармонично вплетаться в фоновый контекст того что строит? Все же мы строим покупательский опыт. Помним, да, о том, что магазин, я на этом еще не вспоминал, о том, что магазин сейчас это не выбор, э, не точка покупки товара, а это точка получения впечатлений, точка создания нового опыта, и все строится через это. Ну, это сейчас можно сказать догма. И вот мы приходим, побывав в одной части нашей э, координат, да, оси координат, которая называется сцена, присущая ценовым фактором в выборе к другой точке. Что, ну, что, что мы делаем в этой сцене? Мы создаем новую реальность. Ну, мы ее всегда создаем. Но здесь мы фантазируем. Здесь мы расслабляемся. Здесь мы что-то себе представляем. Картиной своего нового будущего, новой жизни. А что это дает ритейлеру? Ценность совершенно другая сторона создания ценности здесь уже покупатель не думает про цену а мы как ритейлер перестает перестаем думать как о ключевом факторе о количестве позиций в чеке и здесь мы выстраиваем свою Экономическую модель от создания ощущения ценности цены. Ой, товар. Здесь мы уже не показываем цену. Ну, у нас законодательство требует да, показывать цену. Но мы ее можем прятать. И мы будем говорить ее покупателю только после того как покупатель поверит в ценность этой вещи. Притом даже не столько в ценность вещи, а в ценность того нового, что эта вещь принесет с собой. Машина новая. Какого-нибудь премиального класса, да? Rolls-Royce сразу вспоминается. Да? Ну или если к фэшну возвращаться, то это Versace, да? это, это Dolce, Louis Vuitton. Ну и много-много-много всего. Здесь же, когда мы приходим, вряд ли первое, на что мы смотрим, ну если мы являемся ЦА, да, вряд ли мы смотрим на цену. Не. Мы смотрим на моду. Мы смотрим на статус. А что такое статус? Статус ⁇ это создание своей новой реальности. Сейчас это одна. А вот как только у меня появится эта вещь, сразу статус будет поднят выше. Поэтому на меня будут больше обращать внимание. Или я сам перед собой буду говорить о том, что вот у меня есть это, поэтому мой статус поднимется. И следующее, как бы, сразу, это, это цена. За счет статуса и создания новой реальности в новом статусе мы можем, работая со средним чеком, Работать с маржинальностью в, этой человеке, в этом чеке. Так идут бренды. Поэтому, когда вы в Булгаре да, или в карте хотите что-то купить, ну, цену не покажут сразу. А вас приглашат в комнату, нальют шампанского, расслабят, покажут, как это будет выглядеть. Иногда сейчас вам могут сделать фотографию вас в новой вещи, в новых часах, в новом кольце. И, и, и создадут вам эту реальность. И вы за нее заплатитесь, потому что вы уже ее попробуете. Вы ее ощутите. И именно здесь создается это. Но здесь тоже очень важно не запутаться. Как-то несколько лет назад я попал в Одессе в один очень дорогой магазин. И ну, видно, наверное, плохо. А нет, достаточно хорошо. Там люди задумывались о том, что нельзя делать сильно яркий магазин, потому что ну, вещи достаточно дорогие. И решили, не знаю кто подсказал, на основании чего, но они опустили уровень освещенности, но ну, немножечко еще сделали синим его. И в итоге получилось как луна на кладбище. Потом где-то через э, несколько месяцев или через полгода я опять попал в Одессу, опять попал в этот торговый центр. Магазина уже не было. Возможно, именно потому что перестарались. И здесь очень важно, опять же, соблюдать баланс. И если в дискаунтер, ну, в смысле в ценовом э, сегменте, когда мы ориентируем на цену и на свойства потребительские товары, мы заливали все помещение, то здесь, в этой сцене, когда человека надо, человеку надо пофантазировать, человека нужно окунуть совершенно в другую сцену света на проходе не, было, не должно быть вообще. Свет, когда мы строим такую сцену, должен быть только на товаре. Товар — это наше солнце, которое заходит, а мы находимся на берегу, гуляем по песку, и наслаждаемся каким-нибудь романтичным ужином. И все, и здесь все товар, ничего другого нет, только товар. Все сосредоточено на нем. И опыт весь строится через товар, через расслабленность. Мы максимально снижаем уровень освещенности для того, чтобы дать организму начать вырабатывать Окситоцин, окситоцин чем меньше света, тем он лучше вырабатывается. Чем меньше синего, тем он лучше вырабатывается. Соответственно, для того, чтобы интенсивность импульсов первичных, помните, да, мы, которая формируется в лимбической системе, она должна быть самая интенсивная. Поэтому, когда мы возвращаемся к той радуге, которую мы рисовали, в той радуге с самым... Ярким и самым широким всплеском должен быть красный. Он прогарантирует расслабленность. И если мы добавим сюда еще индекс цвета передачи, который будет максимально большой, уровень освещенности на товаре может быть, ну, как бы он должен быть в 4-5 раз выше, чем в проходе, то вот здесь у нас возникает синестезия. Мы, не прикасаясь к вещи, начинаем ощущать ее фактуру. Мы начинаем ощущать прикосновение, даже если мы ее не трогаем. И тогда сразу, как только у нас начинается выработка окситоцина, помним, да, это нейромедиаторе, сразу начинает расти одна штука. Ощущение ценности товара. И вот как только этот товар, товар приобрел ценность, как только образовалась и выработался окситоцин, а еще ценность в разрезе статуса, вот тогда можно показывать цену. Потому что тогда цена значения иметь не будет. Тогда и начинаются. Да. Это, конечно, не... Та ощущение ценности, как у азартных игроков, когда готовы выложить все. Но именно отсюда и от склонности и растет то, что даже фильм такой был, да, про шапоголиков. Это становится наркотиком. Потому что вот эти выбросы окситоцина и формируют привязанность к бренду. Потому что именно тогда человек начинает любить вещи, которые он покупает. И вот здесь, в такой атмосфере это строится. Такую сцену мы строим в сегменте лакшери. И дальше, когда мы говорим о том, что все равно наша световая сцена ⁇ это компромисс. Вот, например, да, если мы строим что-то мне в лакшери, то вот эта вот огромнейшая пропасть между э, полднем на лужайке и закатом на берегу моря, это базовые сцены, э, сцены которые ну, мы так их называем, да, базовыми. Дальше мы уже начинаем анализировать ценовые сегменты, факторы, которые мы хотим, чтобы наш покупатель выстраивал. Понимаем, что. Здесь акцент на престиже, акцент на ценности, здесь уже вообще мы не думаем о том, с какой скоростью движется покупатель. Чем медленнее он будет двигаться, тем больше у него будет времени ощутить, ощутить ценность. Как правило, да, если мы говорим о ядре целевой аудитории, если мы видим, здесь нужно строить эту сцену, если мы видим ядро с 35 плюс, потому что если наши мы работаем в лакшери, но наше ядро, именно ядро, я не говорю о всей целевой аудитории, а именно ядро целевой аудитории находится ниже отметки возрастной в 35, то здесь мы уже должны немножечко добавлять уровня освещенности, добавлять э, среднего уровня освещенности. Товар у нас должен быть ключевым, но в целом еще и где-то там на проходах должно появляться. Здесь в этих магазинах, как правило, не бывает какого-то колоссального ассортимента. И, наверное, опять же, если мы добавляем ассортиментных позиций и работаем в лакшери, но хотим продать сразу весь лакшери, ну, знаете, как мультибренды, которые вроде как лакшери, проход там вот так вот ходишь. Лакшери продаешь. К сожалению, бывает. Тогда уже не подходит эта сцена. Тогда нам нужно возвращаться к чему-то э, среднего, к чему-то промежуточному. И здесь мы понимаем, что вряд ли больше двух в среднем будет э, позиций в чеке. Но... Здесь мы можем очень хорошо работать и именно с ценой, именно с маржинальностью. И здесь, ну если там да, есть какие-то в среднем, да, там 200-300% наценка в ритейле, то тут уже можно работать 500, 600 и так далее. Ну кто знает, как работает лакшери, тот поймет. И... Ну, здесь все просто. Это сцена для такой продажи. На квадратный метр абсолютно минимальное количество позиций. Практически полное отсутствие света э, в пространстве, который не направлен на вещи, который не направлен на товары. Это какой-то обязательно элементы расслабления, как думаете? Что за бренд? Луи да. Луи, Луи Витон в Милане. Там один из новых концептов. У них много. Они экспериментируются. И тогда мы работаем. А, и дальше, когда мы говорим про свет, когда мы говорим про световые сцены, то здесь мы видим две, две ключевые вещи. А, ну и давайте этот самый про, сразу вспомним, что здесь с ароматом. Вот здесь, наверное, чуть-чуть э, сладкие ароматы подходят. Ну и музыка понятна. Здесь вряд ли можно поставить какой-нибудь транс или брейкбит, да, там как э, в кропах, например. Здесь не обязательно должна быть музыка классическая, но она должна быть абсолютно неритмичная. Давайте ну, представим, да, мы видим картинку, сразу представляем о том, что это лаунж. Очень важно, если это знакомый лаунж, а если это будут еще какие-нибудь инструментальные кавер-версии известных хитов, то это вот, вот сразу эта сцена представляем да? ну и день платим за это естественно и сразу поэтому если вы попадаете сюда не ведитесь как покупатель потому что знаете что с вами вы как ритейлер уже поработали поработали грамотно разобрались какие гормоны, когда выплескиваются у вас. И не допускаем ошибок. Поэтому вот мы представили, да, первый шаг. Не Покупательское приключение. Опыт. И вот мы расслабили. Мы окунули в какую-то реальность. Но ее нужно дополнить. А чем дополняется лучше всего? Ну, я очень часто вижу различного рода луки, имиджи в магазинах и спрашиваю у ритейлера, а для чего вы повесили сюда эту фотографию? Не знаю, дизайнер повесил. Или все вешают, и я вешаю. А что это за магазин без луков, без имиджей? А Часто не задумываются об этом. Ну, понятно, они должны быть подсвечены, они должны быть акцентированы. Потому что это вещи, которые создают реальность. Пока ну, так уж устроен человек, что пока мы ему его новую реальность не покажем, не заставим его фантазировать про эту новую реальность, не создадим триггер. А лук это триггер. Очень хорошо работают счастливые дети. Очень хорошо работают счастливые влюбленные. Ну или какие-то вообще фантазии. Естественно, мы их должны подсветить. Естественно, мы их должны показать. Потому что это точка фантазии. И это работает всегда. И если мы вернемся вот в этот слайд. Это работает везде. Это фон, который создает и является точкой приключения покупателя в торговом зале. Вернемся к LC Waikiki. Посмотрите, да? Торговый центр. Вы прогуливаетесь в торговом центре. И магазин сразу обращает на себя внимание. Яркое пятно и потом вроде и товар. И тут сразу вам показывают, нет, это не товар, это новый вы. Это ваша новая реальность, это ваша новая сущность. Вы можете себе это позволить. Именно поэтому они размещены в начале. Очень часто я вижу, сталкиваюсь с тем, что на кассе да, ставятся лук. Про кассу мы еще поговорим. Про брендирование касс, про освещение касс. Но если мы создаем новую реальность для нашего покупателя, мы должны ее создавать с самого начала. Покупатель должен прийти и в нее окунуться. Вот просто как в воду прыгнуть. Покупатель должен еще не зайдя начать фантазировать о себе новом. Поэтому они либо подсвечены, либо это вообще экраны. И тот, кто пользуется, тот понимает. Есть одно очень хорошее исследование, оно в Германии было проведено. Появление во входной группе у одного э, ритейлера обувного, имиджи правильно расставлены, и имиджами было заменено часть товарной выкладки и уменьшение количества номенклатурных позиций в рамках э, торгового зала. Увеличило продажи на 38%. Ну, это нереалистичная цифра. Вроде как бы, да, пока ты не начинаешь читать отчеты по продажам. Две вещи они сделали. Они сделали в. Ну, это как бы сразу, да, это, это не в целом по магазину, они просто в, в нескольких магазинах в разных э, географических экосистемах. Ну, то есть это. Выделили отдельные уголки, где уменьшили количество э, товарных позиций на квадратный метр, э, поменяли судовую сцену и добавили имиджи 38% э, с этих зон увеличилась выручка. Просто создав реальность. И перестав, там, ну, как бы стресс ну, для покупателя, количество, большое количество позиций – это стресс. И это работает везде. Поэтому с, с имиджами мы всегда работаем. Мы работаем мудро. И инвестиции в имиджи – это не всегда уменьшение количества SKU, находящихся на полке. На товарной выкладке. Это инвестиции в торговлю. Такие очень, несколько очень классных примеров. Да. Это магазин. В Одессе. Это точка, в которой фотографируются. Я видел очень много да, там у одесситов а, и в фейсбуке фотографий. И смотрят ну, я не могу сказать как как это изменило продажи этого ритейлера потому что этот имидж появился сразу но ну, когда открывался магазин при том ритейлер заходил и открывал первый магазин э, в этом регионе в одессе это работает это создает ощущение еще одна история это уже в меньшей степени с имиджем Связано, потому что это настоящая машина но это такая фантазийная реальность это магазин цветов в Азербайджане в баку в торговом центре и это просто создание новой реальности интерьером классно магазин провел реконструкцию. Ну, мы, конечно, там поработали и со светом хорошо. Но интерьер плюс свет, три раза увеличение выручки после реконструкции. Три раза.